Вот такой вот классный праздничный тортик мы сегодня с вами приготовим. Шоколадный бисквит с клубничной прослойкой и нежным мятно-сливочным суфле. Этот торт станет настоящим украшением вашего праздничного стола. Готовится из самых простых ингредиентов. Очень просто и быстро. Хоп! Нет больше торта. Вот уж это чудо монтажа. Раз уж торта больше нет, давайте все вместе приготовим. Это сделать очень просто и достаточно быстро. Если начать с основного ингредиента бисквита. Его лучше приготовить, конечно же, заранее. Итак, что нам понадобится для бисквита? Нам понадобится мука. Я взяла муку пшеничную второго сорта. Также можно использовать цельнозерновую. Итак, нам ее понадобится 100 грамм. Берем какую-либо чашку, затариваем и просеиваем. Я рекомендую просеивать, так будет более пышнее. В муку добавляем подсластитель. Я использую тростниковый сахар 60 грамм. У меня здесь уже отмерено. Должно получиться 160. Итак, добавляем пол чайной ложки соды. У нас будет такой шоколадный бисквит. Добавляем кэроп или какао. У меня сегодня какао. 2 столовые ложки. Я его тоже просеиваю, для того, чтобы не было никаких комочков. Все хорошенечко перемешаем и добавим полстакана любой жидкости. Самый простой вариант – это добавить воду. Я как раз добавлю воду. Но также можно добавить свежевыжатый сок, например, апельсиновый фреш, либо любое растительное молоко. Сюда же добавляем 25 грамм растительного масла. Я использую рафинированное оливковое. И не забываем про еще один ингредиент, это сок лимона, чтобы погасить соду. Я всегда добавляю на глаз, примерно 2 столовые ложки, наверное, получится. И все перемешиваем. Вот такой консистенции у нас получается тесто. И ориентируйтесь на цвет теста. Если вам недостаточно кэроба, и он у вас не такой сильно жаркий, то вы можете еще одну ложку сюда просеять, и будет прекрасно. Мне очень хорошо пахнет, и цвет мне нравится. И готовое тесто нужно перелить в вашу форму. Форму нужно взять 20 сантиметров. Если у вас есть вот такая разъемная форма, как у меня, то это будет просто прекрасно. Я сделала на 20 сантиметров, и она у меня без дна. Я дно сделаю из фольги. И просто вот так подминаю фольгу. У меня получается дно. Немножко смажу маслом. Ну и бортики. И выливаем тесто в форму. Силиконовой лопаткой очень удобно все остаточки теста выложить в форму. Разровняю наше тесто по форме. И смотрите, оно совсем невысокое получается, но оно поднимется за счет соды. Все, отправляю в разогретую духовку. Обязательно в разогретую. Так, духовка моя разогрелась. Я ставлю режим вверх-вниз на 180 градусов. И на 15-20 минут будем смотреть, как он у нас поднимется, и проверим зубочисткой. Ну что ж, у нас прошло 20 минут. Давайте посмотрим. Бисквит поднялся. Мы проверим зубочисткой. Она абсолютно сухая. Достаем. Ну что ж, бисквит испекся, и мы его убираем остужаться. Почему я рекомендую делать бисквит заранее? Потому что вы можете это сделать на ночь и абсолютно забыть про бисквит, у вас будет уже готовый корж, и следующие этапы пройдут уже намного быстрее.
Но если вы делаете все в один день, то можно выставить на балкон, если это холодное время года. И часа за 2, я думаю, он остынет. Когда бисквит полностью остыл, приступаем ко второму этапу. Сделаем клубничный слой. Для этого мы возьмем какую-либо кастрюльку и в ней отмерим 250 грамм клубники. У меня вот такая замороженная домашняя клубничка с огорода. Летом, конечно же, вы можете сделать свежую клубнику. И сразу же добавляем 50 грамм какого-либо подсластителя. Я добавлю тростникового сахара. И ставим на огонь. И я так вот накрываю крышкой и жду, пока клубника не разморозится. У меня прошло пару минут. Огонь у меня средний. Клубничка разморозилась. И я снимаю с огня. И сейчас проблендерю. Вот так вот блендерю, чтобы у меня получилось ягодное пюре. Сюда добавляю пол чайной ложечки молотой корицы для аромата. Можно без корицы. И 1 чайную ложку агар-агара. И ставлю обратно на огонь. И ждем, пока смесь закипит. И даем ей прокипятиться буквально минутку-две. Все, я выключаю. В качестве сиропа я возьму сегодня домашний компотик яблоко-вишня. Также можно просто взять полстакана воды и 1 чайную ложку подсластителя. Для того, чтобы наш корж пропитался, я его переверну, потому что с этой стороны более плотная корочка. А с этой стороны как раз наш сироп впитается. Для этого я раздвигаю кольца. Можно так пройтись ножиком. И просто перевернуть. И обратно одеть кольцо. И вот так пропитать. И на пропитанный корж выливаем нашу клубничную прослойку. Вот так вот разровняю. И убираю куда-то в холод до полного застывания. Напоминаю, что агар-агар он застывает при 40 градусов, когда достигает температуры. Поэтому при комнатной температуре либо просто в холодильник, в холодное место убирайте. В холодильнике он застынет быстрее. И пока у нас застывает клубничный слой, можно потанцевать. Но мы сделаем с вами третий слой. Третий слой это сливочно-мятный. Погнали. Этот слой будет состоять всего лишь из 4 ингредиентов. Это сметана 500 грамм. Также вы успешно можете взять кокосовое молоко, либо сливки, и получится веганский вариант. Пучок свежей мяты. У меня такая уже, конечно, не первой свежести, но какая есть. Какой-либо подсластитель. И порошок агар-агар. Что мы делаем? В блендер с S-образным ножом добавляем сметану. Не всю, так вот где-то 4 столовые ложки. И добавляем туда мяту. Вот столько мяты у меня получилось. И взобьем. И перекладываем нашу мятно-сметанную смесь в кастрюльку. И к этой смеси я добавляю агар-агар. 1,5 чайной ложки. И ставим на огонь. Хорошенечко перемешать нужно нашу смесь. И на медленном огне довести до кипения. Это, можно сказать, самый долгий этап в приготовлении этого торта, потому что на большой огонь нельзя ставить эту смесь. Есть риск, что сметана свернется. Если вы на медленном огне будете нагревать, то сметана не свернется. Поэтому ждем на медленном огне, периодически помешивая, доводим до кипения. Пока закипает наша мятно-агаровая смесь, в оставшуюся сметану мы добавляем подсластитель 100 грамм. Перемешиваем, чтобы он растворился. Можно пройтись венчиком пару раз.
Вот сахар растворился, тростниковый сахар я взяла. И нам нужно эту смесь довести до такого теплого состояния, чтобы она была не холодная, чтобы нам соединить ту мятно-агаровую с ней. Для этого я беру другую чашку, чуть поменьше, и наливаю туда кипяток. И ставлю на такую водяную баню. И периодически помешиваю, чтобы наша сметана стала теплая, комнатной температуры. Наша смесь закипела и ничего не отслоилось. Я снимаю с огня. Я помешиваю эту смесь. Прям можно пальчиком так затронуть. Не бойтесь использовать свои пальцы во время приготовления. Я так всегда делаю. Это очень приятно и тактильно. Сразу понимаешь, что происходит. И прекрасно наша смесь нагрелась. Я прям чувствую. Так что объединяем наши две сметанные смеси. Я перелью сюда, потому что у меня здесь более высокий борт, чем здесь. Потому что нам нужно будет это все немного взбить венчиком. Поэтому я вот так переливаю. Также параллельно я уже подготовила наш торт, чтобы сразу вылить. Такая у нас получилась смесь. Вот наш торт у нас прекрасно застыл. И выливаем. Убираем снова в холод, чтобы застыл наш последний слой. И в это время приготовим все для украшения нашего торта, так сказать, финальная часть. Сейчас приступаем к самому любимому этапу приготовления тортика. Это украшение. Если вы думаете, что мы сейчас с вами украсим вот примерно вот таким образом, то вы глубоко заблуждаетесь. Просто стерите из памяти вот эти торты. Никогда их не делайте и лучше не покупайте. Сейчас очень модно и очень красиво, и просто можно в домашних условиях приготовить вот такие тортики. Из самых простых сезонных подручных средств. Давайте посмотрим, чем мы будем украшать торт. Сделаем такую ягодную полянку из самых простых фруктов. Конечно, можно купить такие дорогие, как типа голубика, малина. Но я возьму, что есть в наличии. Это киви, гранат, черный виноград и плитка черного шоколада. Темный шоколад, я сейчас покажу, какой у меня. Вот мне нравится такая фирма, 55% какао. Из шоколада мы сделаем сейчас ганаш, а вот этим украсим торт. Возьмем какую-то емкость, туда положим шоколад. Так, у меня взвешивается 55 грамм получилось. И в равных пропорциях к шоколаду нужно положить сливки. Если 55 грамм шоколада, какие-либо жирные сливки. Можно кокосовые, можно коровьи. 55 грамм. И снова будем ставить на водяную баню. Я решила чуть ускорить процесс и взяла такую кастрюльку и поставлю это дело на огонь. Добавлю еще воды, но так, чтобы вода не соприкасалась вот с этой. Поставлю на огонь. У меня растопился шоколад, но получилась более густая консистенция, чем мне нужно. Поэтому я добавляю еще немножко сливок. Смотрите тоже на консистенцию. Нужна такая гладкая текстура, которая льется. Уже лучше, но еще не льется. Еще добавлю. Вот это уже лучше, это мне уже нравится. То, что нам нужно. У нас все готово, и я хочу переложить наш торт, снять его с кольца и переложить на какую-то круглую поверхность. Это может быть какой-то круглый поднос, либо вот у меня есть такой поворотный столик. Но я, наверное, переложу вот на такую красивую подставку, на подложку. У меня подложки бывают часто картонные, но сейчас они закончились, и я сделала такую из фольги. И сейчас мы наш ганаш выливаем на торт.
Если у вас нет вот такой кондитерской лопатки, то можно использовать простую ложку, либо вот эту же силиконовую лопатку. И наш ганаш распределяем по всему торту и делаем подтеки, просто сталкивая его вниз. Это можно делать ложкой, удобно. И получается такая красота. Когда я все подтеки закончила, я разравниваю верх торта вот такими движениями, поворачивая столик, ну, примерно вот так вот. Это уже очень красиво. Сейчас осталось сверху украсить. Кажется, я еще нашла одну шоколадку, заначку мужа. Используем ее тоже в украшении. Разрежу. Такой вот шоколад Степ. Я посмотрела состав, там все вегетарианское. Разрежу на маленькие конфетки. И выложу вот эти конфетки по периметру тортика. Вот так вот. И сейчас наша задача выложить наши фрукты в такой красивый ободок. Для этого в таком хаотичном порядке выкладываем, например, виноград. Также что можно использовать? Физалис красиво смотрится. Сейчас гранат. Сразу так освежил красный цвет. Используйте обязательно несколько цветов, желательно контрастных, так всегда смотрится красивее. И смотрите, как не хватает зеленого цвета. Можно купить специально в цветочном магазине зелень фисташки. Приходите и говорите: мне зелень фисташки, и ее сюда вот так вот красиво положить. Но мы используем вот, например, киви, и просто его куда-нибудь так, буквально для цвета. Я нарезала на такие треугольнички. Убираем в холодильник, чтобы у нас вот наш крем-шоколад, ганаш, застыл. Наш тортик охладился, я его убрала в холодильник. И все. Ну что, красота у нас получилась. Я уже очень хочу его попробовать. Ну что ж, смотрите, у нас все слои прекрасно застыли, которые вот из агар-агара. Сейчас попробуем. Это сочетание мятного с шоколадом, с клубникой. Ребята, это просто, не знаю, мне очень понравилось. Вот все, как я люблю. Такое прям и нежное, и с другой стороны такое пикантное, такое утонченное. В общем, приготовьте обязательно и выставляйте мне свои отчеты, какие-то фотографии. Я буду очень рада. Все, пока. А я пошла догушивать и мужа кормить. И ищу друзей.